Любой спортсмен, который когда-либо ощутил вкус больших побед, хочет к ним вернуться. Это, знаете, как, это как такой хороший наркотик. Ты все время его ищешь, и когда получаешь, ты уже не хочешь по-другому, ты хочешь еще. Конечно, когда мы там в игре с Хорватией, да, допустим, вот были где-то, мы понимаешь, что еще чуть-чуть, еще чуть-чуть, сейчас, может, повезет пару бросков, и мы выскочим в полуфинал, уже казалось, что медали недалеко. Ну и вот уже хочется, уже как бы где-то мы приблизились, если сегодня так посмотреть на итоговую таблицу чемпионата э, Европы, то, допустим, так, такое слово всех пугающая Испания, потом идет, э, скажем, Хорватия, Словения, потом Украина. Всего две позиции разницы между нами и Испанией. Знаете, это приятно очень. Конечно же, сегодня есть возможность нам выдохнуть и хорошо подготовиться к чемпионату мира. Скажу честно, что как бы так ни звучало, вот сегодня мы в 20 лучших командах мира, да, еще 4 команды добавятся, скорее всего, это будет Китай, Бразилия, еще какие-то две сильные команды из Европы. Но иногда чемпионат мира и в футболе, кстати, и в баскетболе играть немножечко легче, чем даже чемпионат Европы. Чемпионат Европы очень сложное соревнование, да. И все будет зависеть, в Барселоне пройдет жеребьевка в начале февраля, мы посмотрим, какая у нас группа, и с этого момента начнем уже готовить подготовительный период, я думаю, он будет достаточно обширный, на несколько этапов, может быть, некоторые игроки не будут, как, ну так, предварительно мы говорили с Майком, задействованы в первом этапе, будем просматривать больше молодых. И, в общем-то, мечта такая, поехать максимально хорошо выступить, так, на чемпионате мира для начала выйти из группы, а там, а там будет видно, и уже смотреть готовиться к Евробаскету 15. Тут я думаю, мы уже вполне можем замахнуться, как говорится, классик не замахнуться ли на нам на, на нашего Вильяма Шекспира, так сказать, да. И потом уже так, знаете, все-таки этот Евробаскет будет отборочным на Олимпийские игры. Ну, будем такую максимальную задачу ставить.